рис по-японски и креветки темпура. Приятного аппетита! Федька, какой ты осторожный. Ешь давай. Вау. А я что говорила нашему главному редактору? А он мне: Нина Владимировна, у нашего массового потребителя азиатская кухня не ассоциируется со здоровым питанием. Глупый. Это самая здоровая и полезная пища. Сына. Я тебя порадовала? Конечно, мамочка. А теперь и ты порадуй меня. Пойдем завтра в кафе, а? Ну, пожалуйста. Только нет. За прошедшее полугодие наше издательство выпустило почти 50 книг. Это на треть больше, чем за аналогичный период предыдущего года. Надо отметить. Представляешь, упирается как баран. Ну что ты с ним будешь делать? Ты никак не волнуй, твой Федор идеальный сын. Да? А почему он тогда отказывается? Ты не дави на него. Ты свое дело сделала, вырастила. Теперь расслабься, пожинай плоды. Процессом подготовки выпуска тиража. А это несомненная заслуга редакторского отдела. Отдельно Вот уж лучше я буду огромное контролировать. спасибо всем сотрудникам, работавшим над выпуском здорового питания. И выпускающему редактору Нине Владимировне Колосовой лично спасибо. Скажу вам по секрету, у руководства была мысль выделить Нине Владимировне премию. Что значит была? Но мы решили не только поощрить отличившегося сотрудника, но и отметить... Аллочка, объявите нам, что именно и как мы должны отметить. Дело в том, что завтра у Нины Владимировны Колосовой, старейшего сотрудника нашего издательства, полувековой юбилей. Аллочка, а вы головой когда-нибудь пользуетесь? Поэтому руководство выделило средства на кафе и подарок. Ну а что я такого сказала? Полувековой юбилей старейшего сотрудника. Это ж додуматься надо было. Браво, Аллочка! Да как таких вообще с людьми допускают работать? Кира, успокойся. Вспомни себя в 20. Кем тебе тогда казались 50-летние? Ну да, ты права. Глубокими стариками. Ну это ж как-то грустно, а? Да ничего подобного. В любом возрасте у человека есть все, что нужно для счастья. Да, Феденька? Мамуль, прости, я сегодня вообще никак не смогу. А у нас эпидемия собачьего гриппа. В общем, будем прививки ставить допоздна. Так что ты иди в кафе без меня, ладно? А Мишка тебе сейчас все подтвердит. Да, Нина Владимировна. Да, у нас оврал. Сверхурочно работаем. Да, мамуль. Так что ты не жди меня, я буду поздно. Все, целую, пока, пока. Не придет поросенок. Такая девочка. 29 всего. Технический вуз, аспирантура. А главное, я с ее мамой в школе училась. Ты понимаешь, мы могли бы все вместе контролировать. Глупо считать, что ты можешь контролировать чужую жизнь. А почему чужую? Это мой сын, я за него отвечаю. Да отвечаешься. Вот снимет Федя квартиру и съедет от тебя. Ну, чтоб не лезла во все щели. Думаешь? К гадалке не ходи. Ну, я бы на его месте, во всяком случае, не стала бы встречаться с девушками с помощью мамы. Ну почему? Вот скажи. Ну, потому что в этом, игра должна быть какая-то. Случай, судьба, назови как хочешь. Слушай, хватит его за руку водить, а? Понимаешь, девушки от мамы, они все как под копирку, неброские и зажатые. Ну, очень правильные. Такая только рот откроет, ты уже наперед знаешь, что она скажет. Но как можно прожить с женщиной жизнь, если тебе скучно в первую же встречу? Ну ты даешь.
А с мамой тебе не скучно? Нет. Мама экземпляр уникальный. На работе передовик, дома все блестит, не жалуется, не унывает, а главное, никогда не знаешь, что от нее ждать. Вечно придумывать что-нибудь новенькое. Не женщина, мечта. Точно. Да, Федор Давидович, трудно тебе, сочувствую. Ну-ка, Помогите! фу, я сказал! Нельзя! Иди сюда. Сидеть! Сидеть! Не бойтесь, он нас не укусит. Не укусит? Не укусит, не укусит. Федор Давидович в нашей ветеринарке ведущий специалист. Так, вы в порядке? Ну, мы вас тогда оставим, пойдем хозяина собаки найдем. Давай я с собачкой прогуляюсь, а ты давай народ до дома проводи. Пиво в выходные попьем. Как зовут? Боря. А меня Оля. А вас Федор Давидович, я слышала. Можно просто Федя. Ну что, Боря Батькович, пойдем домой? Мы вот там живем. Федя, спасибо вам большое. Да не за что. Спасибо вам большое. Если бы не вы, мы бы просто погибли. Я страшно больших собак боюсь. Перестаньте, любой другой на моем месте сделал бы то же самое. А вы обращайтесь, если какая-то помощь нужна будет или еще что-то. Простите. Да, конечно. Алло. Да. Я не могу говорить. Меня Борька засыпает. Да я поняла, не кричи. Не кричи. Да, хорошо. Хорошо. А вы не могли бы мне помочь прямо сейчас? Да, конечно. Мне с подругой надо встретиться на пару часиков. Пока Боря спит, вы не могли бы с ним посетить? Да, без проблем. И давай уже на «ты», а то как-то неудобно. Ты такой милый. А я телефон оставлю. Если Боря вдруг проснется, ты мне сразу позвони. Хорошо. Спасибо, спасибо, спасибо. Привет! Ура! Олененок наш в жизни вернулся! А мы уже и не ждали. А Борюсик-то с кем? Наконец-то няню нашла? Нет, няням Боря не доверяет. Нам попался один очень добрый волшебник. Слушайте, сколько же я здесь не была? Года 2, да? Если не больше. Тут вообще ничего не изменилось. Ну и сколько можно работать? Первый час ночи. Мамуль, прости, но я же говорила, не надо ждать, я буду поздно. Кажется, мигрень начинается. Как твои собаки с гриппом? Ну, тотальную эпидемию удалось предотвратить. Ладно, пошли ужинать. Ну, не хочу, мама. Меня покормили. Я спать. Покормили? Где? В ветеринарной клинике? Ну вот, и будешь ты у меня просто принцесса. Жалко только, что принцев на сегодняшнем банкете не предвидится. Кира, не до шуток мне, честное слово. У Федьки, кажется, женщина появилась. Да ты что? Пришел вчера поздно, Так. сытый. Ну и чем ты недовольна? Где был, не говорит. Ну подожди, расскажет. А если вдруг? Ой, Нина, ты одна его растила 30 лет, ну с чего это вдруг в одночасье он станет похожим на отца? Не скажи. Гены – загадочная вещь. Никогда не знаешь, когда проявится дурная наследственность. Ой, ладно, не сгущай краски. Ничего же не случилось. Да, случиться поздно будет. Ой, Нина Владимировна, вы прекрасно выглядите. Спасибо. Я что-то подумала, вам эта информация пригодится. Моя бабушка очень удачно вложила накопительную часть пенсии. Алочка, я вам сейчас язычок-то подсушу навсегда. Ну ладно, оставь ты ее в покое. Слушай, подруга, а правда супер. То-то же. Ой, спасибо. Вот так вот, сына, вот так. Так, оп, на, держи.
Бабочка! Здорово! Давай еще раз. Тебе не надоело тут с нами? Не, что ты. За вами очень интересно наблюдать. Оля, можно личный вопрос? Конечно. Папа Бори, где он? Ну, в смысле, они видятся с ребенком? Давай не будем об этом. Он вообще не хотел, чтобы Борька на свет появлялся. Прости, пожалуйста, я не должен был, прости. Чего? Не извиняйся, это вопрос абсолютно закономерный. Ну, ты же с нами. Ты нас не бросишь? Ну, конечно, да. Ну, в смысле, конечно, нет. Спасибо тебе большое за все. Федя, а ты не мог бы меня сегодня еще раз отпустить с подругами, встретиться? Мне это просто так радует. Конечно, без проблем. Я же тебе говорил, нужна будет помощь, обращайся. Ты же должна отдыхать тоже. Спасибо тебе большое, спасибо. Ты настоящий друг. Мы хотим пожелать нашей драгоценнейшей Нине Владимировне долгих и счастливых лет, бодрости духа, свежести чувств, вдохновения, творческого поиска в работе. А любые перемены в жизни, пусть они будут к лучшему. А теперь примите этот скромный подарок в знак признательности и любви. Ой. Это... Ба-ба-ба-ба. Что это? Дудук. Я просто подумала, что Нина Владимировна оригинальный человек, и денег хватало. Аллочка, вы просто угадали мою мечту. Я всегда смотрела на такие вещицы, но рука не поднималась купить. А теперь я непременно научусь играть. Тембр очень приятный. Да. И звук, по-моему, напоминает свежий ветер. Да, да, да. А давайте выпьем за свежий ветер, за ветер перемен. Ура! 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 Федя такой хороший. Вот кто бы меня еще так отпустил? Ни один мужик бы не отпустил, это факт. В наше время днем с огнем такого не сыщешь. Давай за твое счастье. Ну, в общем, как и видишь, народ есть, место это прибыльное. Расширяться хочу, поэтому ищу партнера. В одиночку не потяну. Готов сделаться учредителем. Но сегодня не будем о делах, сегодня отдыхаем. Жень, сделай нам что-нибудь. Чего прижухла-то? Как будто чего-то должна. Ну, пойдем танцевать немедленно. Нет, девочки, я не хочу. Пойдем, Алина, Давай, давай, пойдем, пойдем. Идем. Олененок, не стой столбом. Федька! Федька! Посмотри, что мне подарили! Федя! Федь! Мамуль, с юбилеем. Прости, у меня срочное дело, я буду поздно. Надеюсь, ты хорошо отметила свой день рождения с коллегами. Странно, я вроде Коле вообще ничего не чувствую. Вроде. Да. Но мне уже кажется, что я за нее и ребенка отвечаю. Федор Давидович, ответственность
Это начало настоящей любви. Думаешь? Уверен. Ну вот опять не успел поесть. Значит, начало. Даже не сомневайся. Пойду. Давай, давай. Иди работай. Ой, кто к нам пришел. А сегодня китайская кухня. Утка по-пекински и спринг-роллы. Налетай. Федь, ты не хочешь мне рассказать, где был ночью? Угу. Что угу? Ой, мам, прости. Я чуть совсем... Ты что-то сказала? Федь, ты знаешь, как для меня болезненно всякое упоминание о твоем биологическом отце. Я поэтому хочу тебе сказать... Мама! Я все это знаю наизусть. Мой отец оказался абсолютно безответственным человеком, который бросил тебя беременную. Тебе было очень сложно растить меня в одиночку. Мам, ну меня вырастила ты. Почему ты думаешь, что я буду такой же, как мой отец? Спасибо, я наелся. Федь! Федь, ну, Федь, скажи мне только одно. У тебя появилась девушка? Мам, как только у меня появится девушка, я обещаю, ты знаешь об этом первой. Я вас даже познакомлю. Спасибо, сынок. Ну, ты же понимаешь, что я переживаю, волнуюсь. Не надо волноваться на ровном месте. Ладно. Федор Давидович, извините, что пришлось обратиться к вам через соцсеть, но я не знала, как вас иначе найти. Ваш отец, Давид Георгиевич Ашуба, недавно скончался. Мам, я что-то так есть хочу. Есть что пожевать? Да, конечно, но ты же ничего не съел. Я сейчас подогрею. Давай только недолго. Пойдем. Да, сейчас приду, мам. Вам необходимо срочно приехать в Москву, чтобы вступить в права наследства. Оставляю свой контактный телефон. Позвоните, когда соберетесь. С уважением, Наталья. Оль, привет. Мне твоя консультация нужна. Скажи, а ты же юридически оканчивала? Да разве это проблема? Если бы мне предложили ехать в Москву, я бы тут же рванула, даже не задумывалась. Да, даже если это наследство окажется лажей, хоть развеется. Да, наверное, ты права. Просто для мамы такая болезненная тема, я не знаю, как ей сказать про отца. Придумай что-нибудь. Скажи, что поехал на курсы повышения квалификации. Правдоподобно? Ну да, это ты хорошо придумала. Лучше съездить, чем гадать. Подожди, а как я вас с Борькой оставлю? Федя, ты нереальный человек. Подумай о себе. Ты и так для нас столько сделал. Спасибо тебе большое. Поезжай обязательно. Ну что это за курсы такие, на которые надо уезжать вот так стремглав? Мам, ну так получилось. Все решилось в последний момент. Не люблю я неожиданности. А с кем ты меня хочешь познакомить? Ты сказал бы. Вот, прошу любить и жаловать. Это Оля. Оля – это моя мама, Нина Владимировна. Здравствуйте. А это очаровательный и неповторимый Бориска. Это твой?
Федор Данилович, какой еще внеплановый отпуск? За свой счет, Михаил Григорьевич, всего несколько дней. Федя, ты с ума сошел? Может, премия обойдемся? Премия потом. Подписывай давай. Иначе вообще уволюсь. Федя не безответственный. Он гиперответственный. Готов чужого ребенка воспитывать как своего, не моргнув глазом. Ну, ты же сама его таким сделала. Ты всю жизнь долбила ответственность, ответственность. Вот он и решил, что за всех подряд отвечает. Кажется, я перестаралась. Ну, девушка-то ничего. Ты знаешь, я даже не поняла. Я в таком шоке была. Ну, вроде симпатичная. А Федя нас заставил телефонами обменяться, пока он в отъезде. Ну, мало ли что. Да. Федор, здравствуйте. Вы извините меня, пожалуйста, за опоздание, пробки. А потом я гнала как сумасшедшая, и все равно. Вы где? Я подхожу к какому-то мостику во дворе. Ага, а вы пруд видите? Вот речку вижу. Нет, а пруд не вижу. Стойте тогда, где стоите, я вас сама сейчас найду. А, вот, вижу пруд. Могу подойти, если хотите? Нет, пожалуйста, только никуда не ходите, иначе я вас очень долго буду искать. Хорошо. Жду вас возле колонн. Колонна? Алло. Алло, вас плохо слышно. Так вот же я, вы назад посмотрите. Konnichiwa, Nakamura-сан. Шрё ва суде ни окуримашита. Дозо ёрошику онегашимасу. Я Наташа. Здравствуйте. Федя. Федор. Ну как, телефон в порядке? Да, в порядке. Черт, роуминг. Все деньги улетели. У вас такая дорогая связь в Москве. Надо симку местную будет купить. Вы мне потом напомните, я вам покажу, где тут салон мобильной связи. Ну, вот мы пришли. О, а я вас встречать вышел. Здравствуйте, Федор. Дорогой. Какое несчастье. Проходи, там тебя все так ждут. Артист. Давид был прекрасным человеком. Моим братом старшим. Я его очень уважал, любил. Всегда был отзывчив. Первый приходил на помощь. Вы все помните, когда у меня пожар случился, кто первый приехал? Давид приехал. Правильно? Правильно. Мне его будет очень не хватать. Царство небесное. Светлая ему память, ребята. Аллаверды, к тебе, брат, перехожу. Спасибо, дорогой. А я хочу добавить то, что Давид был не только в беде друг, но и в радости. Когда человек в горе помогает, типа он возвещает себя. А когда человек помогает бескорыстно в радости, это многого стоит. Когда я стал директором салона, он больше радовался, чем моя жена. Царствие ему небесное, светлая память. И все мы, конечно, знаем, что Давид больше всего на свете любил хорошую песню. И я предлагаю сейчас в память о нем спеть его любимую песню. Светлая ему память.
тобой. Вылезайте немедленно, нужно срочно приложить лед. Ага. Хорошо. Абонент временно недоступен. Перезвоните позже. Это что это вы тут за концерт устроили? Прям ведь уши закладывает. Здравствуйте, вы... Это Федя. Он магнитофон включил. Я скажу, чтобы он выключил. Вот пусть выключит, а то ведь мы люди рабочие, нам отдыхать надо. Понаехали тут. Извините. Господи, идиотка. Вам больно? Нет. Вы тут сидите, как будто кол проглотили. Расслабьтесь. Или, может, вы меня боитесь? Да никого я не боюсь. Ну, значит, вы очень стеснительный. Вас тут никто не обидит. Расслабьтесь. Что же у вас спина такая каменная? Как вы живете с такими спазмами, а? Простите, можно? Вы такой хорошенький, без очков. Правда? А где наш дорогой Федор? Ты должен пойти с нами спеть. Твой отец знаешь, как рад был бы? Так рад, так рад. Алло? Нин, ну ты представляешь, у Персика насморк. 5 раз чихнул. Тоже мне проблема. Вот у меня проблема это да. Федька пропал. Нин, ну погоди ты тревогу-то бить. Ну позвони ты Оле. Петр наверняка ей звякнул. Нина Владимировна, здравствуйте, очень рада вас слышать. Федя? Нет, не звонил. И я ему тоже. Ой, да вы не волнуйтесь, он просто сегодня устраивается, а завтра обязательно вам позвонит, да. Нина Владимировна, а вы не могли бы мне помочь? В общем так, если сегодня что-нибудь, хоть что-нибудь произойдет, я вас обоих уволю, это понятно? Что стоим? По местам! Дай-ка попробовать. Как там это? Бармен из меня так себе. Привет. Привет. Поздравляю. Сегодня Борьке 1,5 года. Не хочешь поговорить? А я 2 года назад пытался с тобой поговорить. Ты меня даже слушать не стала. Что теперь изменилось? Оль, ты прости, поезд уже ушел. Нет, ты со мной все-таки поговоришь. Ой, Бориска, Бориска. Мог бы ты говорить. Сказал бы мне, что у твоей мамы с моим Федей. Серьезно все или несерьезно? Нас с тобой больше ничего не связывает. И ты сама так решила. Что, самая умная? Ты со мной так разговаривать не смеешь, понятно? Сумасшедшая.
Ненавижу. Жень, виски налей мне. Двойной, блин. Японский я начала учить после смерти мамы 2 года назад. Но сначала просто хотела переключиться, чтобы так тяжело не было. Потом втянулась, язык полюбила. Это вообще мне Япония всегда нравилась. Природа, культура, особенно поэзия. Мама меня этим заразила. Ива склонилась и спит. И кажется мне, что соловей на ветке – это ее душа. Это Басё, мамина любимая. Прости, пожалуйста. Да пустяки. В общем, так я решила поменять всю свою жизнь. Вот скоро получаю диплом переводчика и уезжаю работать во Владивосток. Владивосток? Да, буду жить на берегу Японского моря, а в командировке ездить на японские острова. У меня даже уже договор есть о стажировке. А когда-то мне казалось, что я всю жизнь проведу училкой в музыкальной школе. Прости, пожалуйста, я нечаянно. Я сейчас все уберу. Да, братишка, так у нас с тобой ни одной тарелочки не останется. Прости, я не понял. А мы друг другу кто? Мы двоюродные, что ли? Или троюродные? Папа! А? Тут Федя спрашивает, кто мы. Ну, ты понял, что твой отец хороший человек. Ну да, в нем так тепло говорили. Скажи мне, вот если вдруг сейчас он появился здесь, ты бы смог ему простить, что он оставил тебя в юном возрасте и не участвовал в твоей жизни? В каком-то смысле появился бы. И почему оставил он? Он бросил маму, когда она была беременна. И, между прочим, мама растила меня одна всю жизнь. Нет, ну, конечно, если считать время внутриутробного развития, Ничего подобного. Нино сама не захотела в Абхазии жить. Она сбежала с тобой в Россию. Я уже хотел следом поехать, но она письмо прислала, что вышла замуж, чтобы я не беспокоил. Вот я и не стал тебя искать. Думал, вдруг ты привык к новому папе. Да почему вы должны были меня искать? Да потому что... Нет, ну я не могу быть дипломатом. Мне просила Наташка, что я все как-то спокойно объяснил, а я опять завелся. Я ничего не понимаю. Да чего непонятного? Я твой отец, я! Эти поминки, понимаешь, это наследство. Наташка придумала, чтобы ты наверняка приехал. А на поминках о человеке только хорошее ведь говорят. Федя, я же от души. Я очень хотел тебя увидеть. Да я всю жизнь хотел тебя увидеть. Наташка не даст соврать. Ну вот она нашла тебя через интернет. Я бы не догадался. Так значит, Наташка моя сестра. Сводная. Ты рад? Ну, видишь, какая тебе сестренка появилась. Рад? Да, конечно. Да, я рад. Да, я все хотел спросить, как там Нино? Нормально. В смысле, с ней все хорошо. Федя, ты куда? Пап, ты чего ему наговорил, а? Да ничего не говорил, правду я сказал. Да, все нормально. Правда. Все хорошо. Дайте я вас обниму, дети мои. Ты мой хороший.
Ну, привет, Давид. 30 лет не виделись. Братишка, доброе утро. Пора завтракать. Да. Доброе утро. Рис по-японски и креветки темпура. Не может быть. Может, может. А завтра я вам день абхазской кухни устрою. Ешь это, сынок. Вкусно, говорят. Может, тебе вилку дать? Не надо, я умею. Я же отгулы взяла. Могу тебя по Москве покатать. Хочешь экскурсию? Конечно, хочу. Так, это что такое? Вы без папы гулять собрались? Я тоже отгул взял. Тогда быстрее ешь и одевайся. Знаешь, торопиться в выходной еще с ума не сошел. Подождете старого папочку. Спасибо тебе. Отец впервые после маминой смерти заулыбался. Ну, значит, я все сделала правильно. Что, были сомнения? Знаешь, как он сначала мою идею раскритиковал? Потом, правда, сам сидел со мной в соцсетях и выискивал Федора Пашуба подходящего возраста. Ну, ничего себе! Раз он собрался на рыбалку, значит, точно будет жить. Мы 2 года на речку не выезжали. Спасибо. Папка! Ура, рыбалка! А еще за углем заехать, я рыбу по-абхазски запеку. Держи. Сынок, я тебе такое место покажу. Обалдеешь. Ты вообще рыбак или как? Не знаю, не пробовал никогда. Пап, а может парк, а может Феде скучно будет? Не, что вы, я с удовольствием, правда. Я всегда мечтал попробовать. Ты за рулем, женщина, ты рули, а мужчины покажут куда. Рулю. Садись. Персичек, не бойся, мы тебя вылечим, мама с тобой. По-моему, мама боится больше, чем персичка. Мы чихаем. Да. Да. Здравствуй, Миша. Добрый день, Нина Владимировна. Давайте быстрее, у меня до приема 10 минут осталось. Вот, мы чихаем. Ничего страшного, сейчас посмотрим. Ты нас извини, мы бы тебя не дергали, если бы Федя на курсы не уехал. На какие курсы? Как какие курсы? Курсы повышения квалификации. Так, отек небольшой есть, но на вирус не похоже. Аллергия на что-нибудь есть? Вроде не было. Может, травка какая-нибудь подходящая цветет? Травка? Да, надо анализы на аллергены сдать. Миша, скажи честно, клиника посылала Федю в Москву на курсы повышения квалификации? Да я не помню. В последнее время столько работы. Надо у бухгалтерии спросить. Угу. То есть бухгалтерия без твоего ведома его послала. Миша, ну-ка клянись здоровьем мамы. Миша, клянитесь. Правду и только правду. Нина Владимировна. Мало того, что не позвонил, так еще про курсы наврал. Ну зачем было обманывать? Что он хотел скрыть? Не, ну не волнуйся ты так. Главное, что персик выздоровеет. Да при чем здесь твой персик? Мне Федя никогда в жизни не врал. Ну если только по мелочам. Ну и здесь, я уверена, ничего серьезного. Ну позвони ты Оле. Он наверняка ей все рассказывает. То есть Оле он рассказывает, а мне нет? Ты не поверишь. Но теперь, мать, ты ему уже не самый близкий человек.
Алло, Оля? Здравствуйте. А вы сейчас где? Очень хорошо. Я сейчас к вам подойду. Мне надо с вами серьезно поговорить. Нин, ты куда? А на работу? Скажи, что я заболела. Или умерла. Пока не выясню, не приду. Не, Персик, ты видел? Федя боялся, что вам будет неприятно, поэтому он и скрыл от вас, куда он едет. Ну, вы поймите, он какой бы ни был, он же все равно отец. А тут как на похороны не поехать, раз позвали. Да какой отец? Это я. Я была Федей матерью, отцом и братом и сестрой. Ну, может быть, общение с роднёй это не так уж и плохо. А потом там какое-то наследство. Да вы не знаете, каким человеком был его отец. Ничего хорошего ждать от контакта с этой роднёй нельзя. Нина Владимировна. Только, Бусинка, возьми рецепт из нашей книжечки. Там на 27-й странице есть такой соус по-голландски. Ну, просто пальчики оближешь. Николай Петрович занят. Да знаю Так, я не могу чего говорить, занят. все. Ужин жене заказывает. А Кира Анатольевна сказала, что у вас температура 40. Будет, если не подпишете. Вы с ума сошли? Какие отгулы? У нас новый выпуск на носу. У меня сын погибает, понимаете? Сын! Не подпишите? Так уйду. Увольняйте меня по 33-й. Ладно. Ну, так бы сразу и сказали. Десятая, я первый. Мой сын, сразу видно. А все равно я вас всех обставлю. Мои дети. Пора мангал ставить. Я первая. Нет, я первый. Нет, я первая. Ну вы еще подеритесь. Ой, Федь, прости, правда, чуть не подрались. Прости меня, пожалуйста. А ну-ка встаньте рядышком. Давайте обнимите, что вы как не родные. О! Оп! Есть. Хворосту бы немного. Я принесу.